Горбунова Александра, студентка группы 2М2. Пепел пропускает стук сердец. Никто не вспомнит нас и не пожмет нам руки, но пали ниц, смирившись в этот час. Нас пепел накрывал, не причиняя муки, под пеплом умирать, не открывая глаз. Никто не скажет нам, что сожалеет ныне. Мы потеряли суть, отдавшись судьбам. Под каменным дождем все страхи наши стынут. Из камня этот склеп нам дьявол создавал. Никто не станет петь, никто не зарыдает. Безвременно все пепельно вуаль. Под реками огня беззвучно исчезали, а прах наш вился в сумрачную даль. Никто и никогда не проронит ни слова, забытый ветром и воспетый в прах. Под выхлопами тьмы, желанием другого, мы мифом обратились на словах. Нас пепел накрывал, мы с пеплом породнились. Когда-нибудь прозреют, наконец, что дышим мы еще, хотя с землей слились, ведь пепел пропускает стук сердец.